поднялся ветер, вой на непогоду. Якийсь ти конь стоит там каля вежи, и рыцарь на седло уперся сбоку. Два коня водят там неподалеку. Послы немецкие, видаться держать, покликать их, ти воля пана, через слугу им будет переслана. Хоть открывать я не люблю гасконца, да ему справа своих чужому боку. Намер який народжены ему в мроку, до часу нельзя выставлять на солнце. Подрихтованная нехай повисне, и як корун ударить першим блесне. Я коротко пытание все сбываю. Коли, ужо, куды, на Русь дожмуди! Не может быть! Повинно быть и будет. Тоби ж душу теперь расхинаю. Тому загады я такие выдал. Кому идем раптовной при зброи, бо видок не сдарма стоит поглядай. Намер не то приведа юнтуить. Меня задумал он свой стан занадить, как там забить! Сбежался зло словом здрадить. Ты у нас с магистром ордена Теутонов заключен договор. Мне за сбожа своей збройной силой поможа забрать, что мне належит по законе. Коли послы магистровы за ровом, так это знак, что я отнимаю от слова. Готово все, пора давно настала. Теперь же Витовт певный в своей силе. Тримаю лидия воронцев мало, да к нам оскочит только и накрыли. Я не могу своим ушам дать веры. На брата брату треба знять долони. Ось он на немцах выщербил шакеры. И вострить их супрать своих сегодня. Незгода, зло, ты скончится бедою яднание гэта. Мы ж огонь с водою. А возьми и крыжацкой не облащишь. Не просьбой хабаром, хоть лезь со скуры. Ти ж мало перли прусы и мазуры. Земли, добра, людей у тую пащу. Пожерло все и не зарвало. Нарештку квапится, и все ей мало. Чому ты упевнений, що ти є слови? Правіто, то ви здрады і намери. Ні видумка, ні закид некий новий. Пошли мене до князя, я проверю. Одновим договор. Покинем им видя. Мы знаем, Витовтові договори. Так ідьмо ветер на його ще вчора, а сьогодні інше на думку прийде. Я вчора вірив, що він правду каже, що можна ліду брати не на владання, а сьогодні він другое щось не важе. Прикметив же, що войска в нашому стані поменшало по частку я откликав, стоїть подвільна силою велика. Ті звістки розпускає, що лідяне мене прийняти за пана не схотіли. И он хочет Лиду взять себе крутельем. А мне уже быть сам меньше край достанет. Русь вам на голову! Врагов багни! Бо по ягоному там наше место. И он гонит нас братом. А я приезда, стискаючи Литву кулак твой прагны. Я не заздрошу ворогу для сгубы. Нехай расте себе у богатцев славу. Олега и прагны я не тошить зубы на тое, что належить мне по праву. Пора уже кончить с годы, зразумей ты. Больше на себе мы ездить не дозволим. Покуль дыхание мне вздымая груди, покуль руки железо слухать будет, и коль крыла ты будет нести полем, то и конь якого с крымского походу я взял себе и дал тебе другого, и 10 инших ровного им ходу раздам. Хай только проучить тревога, покуль мой конь, покуль могу, его я! Неправильно. Даремные размовы. Пусть ночь уже доходит до половы. Загад ведомый. Будьте все готовы. Я лягу. Отпочну хоть трохи духом, бо тело так одольвое из неомога. 3 дні не спав, на досвідку чекає нас дорога. Нащадкам кістутовим горка вийде, покинем попіл їм руїни у ліді. Тримати його тепер ніхто не зможе. Звертатися треба до княгині. І вона без вєць княжа смуток може. І ділить їм не тільки гору, ложе.
Все справы, улады над народом, поход чи мир, залежить часто от княгини слова. Пробач, княгиня, тут не те слова, что погораче выскочать хвилине. Тут не такие намер, что в блытанине. Жадання, дум, з'явиться в міг готовий, і ніби дим закружиться і згине. Князь довго, щиро гутарю со мною, загад він дав, хоч мені не до сподоби, каб зрання перед зоркою другою собраться к Пирощековой могиле, ущось собраться наше збройне силе. Что чую? Завтра? Завтра вже он едет? Я не хочу, как чутки остяж краины пошли, что кров была пролита недя, что кто-то загинул в запасах дрожины. Пойду я. И на первой же беседе теперь пойду, хоть поздние годины, и по куль ночи отплывут туманы,